Когда я был маленький, моя бабушка жила буквально в 2 улицах от нашего дома. И каждый раз, прежде чем пойти к ней в гости, я звонил и предупреждал, что приду. У меня был такой свой метод. Я говорил, что сегодня к вам едет пожарный. И приходил с лицом пожарного. Алло, здравствуйте, к вам едет полицейский. Ну и приходил с лицом полицейского. Смотрев «Матрицу», я решил прийти как спецагент. И пришел как спецагент с лицом спецагента. Бабушка раньше всегда удивлялась, типа, вау, кто это? Нет, это ФБР, блин. А потом просто, привет, Влад. Какой Влад, если я МЧСник Виталик? Ну, по лицу же было видно. И я подумал, нужно подогреть бабушкин интерес. Поэтому я позвонил и сказал, бабушка, к нам в дом забрался мужик с ножом, напал на нас, а теперь бежит к тебе. Жди. Как в фильмах ужасов, отключил наш домашний телефон и побежал к бабушке с лицом маньяка. Это был первый раз, когда бабушкина калитка была закрыта на все замки. Я думаю, реакцию бабушки на это можно опустить, просто сказав, что в этот день она поставила свой новый рекорд по употреблению валерьянки.